этому же пути, потому что очевидно, что наиболее эффективно облагать всех физических лиц, это совершенно нормально. Какая У нас она, она в, от 17 до 20. Же проще, да, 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 да прогрессивно. Вопрос можно? Я вот понял, слышал, понял, что 5-10 не рассматривается, неэффективно, маргинально и так далее. Но, если я не ошибаюсь, по этой схеме работает мелкий часть э, мелкого и среднего бизнеса да вывешивают флаги, да. что они работают таким образом, если эта программа не рассматривается, <с она может жить и работать. Есть разрешение государственное? вывешивают, это их можно таким же образом... Ну я понял, да. Это да, это они как они как политическая сила работают. То есть они не работают. У них же есть, выходят видеоролики. Вот мы смотрим, где да, человек, да. машина, кофе, да, вот это вот на улице да. продает. Он работает по этому налогообложению. Низион. Если не, не при, государство не приемлет эту программу, каким образом они тогда работают? Это, это происходит, как это, как это сказать, ну, логическая, не то чтобы логическая ошибка, а манипуляция. Потому что упрощенная система налогообложения, она де-факто работает как, там 4% саморота. То есть вот есть ставка налога, де-факто это 4% саморота. и все, для второй категории предпринимателей. То есть они, они практически близки к тому налоговому, той налоговой нагрузке, которая пропагандируется компания 5-10. Но тоже нужно понимать, что люди на упрощенной системе не интересны для бюджета. То есть бюджет формирует полторы тысячи больших субъектов. 90% всех доходов бюджета идет от больших, от больших субъектов. То есть, понятное дело, что когда мы говорим, допустим, о табачных компаниях, то это не дистрибуция дохода, потому что это акциза, это не то, что они прибыль генерируют, они просто э, так проводят эту дистрибуцию. Но тем не менее, действительно, то есть получается, что даже если мы считаем там, налоговым агентом вот полторы тысячи больших предприятий, то вся все эти мелкие компании, они не существенны для, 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 для бюджета пока, потому что на самом деле они должны быть существенны, потому что нельзя, не может государство зависеть только от там, тысячи субъектов больших, потому что иначе либо чересчур большое давление на большой бизнес, а если чересчур большое давление на большой бизнес, то вы никогда инвестиций не привлечете, никаких вообще. А, потому что проблема, опять-таки, не только ставок, вот я, ко мне приходит очень много международных компаний. Там банки, импортеры, производители, они в ужасе от того, когда им приходят, и доначисляют еще обязательно. Мы и так много платим, вы нас заставляете платить еще больше, причем абсолютно неправомерно. То есть, то, они то, и... После этого. Ну, когда после Да, учления. суд, суд и потому что да это очень долго это, ну, можно Для потратить полтора реформы полтора, полтора полтора года а да судебная реформа да. судебная реформа все сложно из-за нашей европейской Нет. то есть как бы потому что мы но это, кстати, тоже интересные вещи, которые стоит принимать во внимание, как ограничители определенные. Потому что в условиях какого-нибудь, допустим, опять-таки, вот у нас как пример, пример Грузии, да? есть яркий харизматический лидер, который там встретил хорошего человека и сказал ты становишься там, судьей такого то района завтра и вот он становится судьей района когда... и, и, и... но у нас как бы тоже процедура назначения есть но вопрос даже не в том Вопрос в том что у нас есть гарантии судебной независимости независимости судебной этой власти это эти гарантии очень чтятся Советом Европы да? то есть соответственно как бы мы у нас общество очень хочет чтобы судей всех выгнать и набрать нового но мы этого сделать Теории можем, но это невероятно смелый шаг, который нужно согласовать со, всей, со, всей, со всеми европейскими институциями, которые считают демократию верховенство Бирхаминстатале. Мне кажется, что заказано, что Тимошенко посадили политически мотивированно, заведомчиком Да, в моем сбежал только за суда, но до сих пор работают три традиционные да. системы и им ничего. И им ничего не в, в этом есть продукт, что в, в этом и разочарование общества, да, что я, я, эти я, я, сути, то есть у нас во-первых была была, то есть тоже нужно понимать, что вот из-за этой независимости еще сформировался такое как бы цеховость э, судей. Суд. А, у нас был в первый этап такой быстрый, попытка быстро быстрых изменений в судебной системе был закон силу, когда в силу закона были уволены все главы судов. Суд, суд, суд. а, и открыт, то есть, соответственно, в должности стали вакантными, нужно, и судьи должны были переизбрать кого-то из себя же. 80% они переизбрали уволенных же То есть, как бы, совершенно другое. То есть, парламент их уволил, а судьи сказали, нам ну, с ними, нам с ними комфортно. И, то есть, снова, снова, их назначили. То есть, вот в связи с российской ну, там, ситуацией в России, какие отдыхи не хватает пока? Проблема есть, но то есть, тут тоже нужно понимать, вот, вот с мы говорили, что у нас есть там, вот 86% нормально растамаживаются, и вообще никаких вопросов нет. А вот есть 14%, в которых, в которых есть проблема. Когда мы говорим на уровне статистики, то а, а, у нас доля а, российского рынка упала очень сильно, но при этом вырос Европейский Союз, при этом вырос а, вырос там, не то что третий мир, а то есть Азия, Африка и очень сильно вырос Китай, особенно в сельском хозяйстве. Но а, при этом это это вопрос это вопрос статистики, потому что на том же Востоке, там вот в Харьковской области есть очень много там, населенных пунктов, где города